Добрый вечер, мои дорогие! Вас приветствует Ольга Ясная и мой канал «Наследие». Искренне вам всем рада. Девочки, я давно собиралась сделать этот расклад. Он достаточно известный. Стучит, гремит, на пороге стоит. Известный расклад, очень такой, знаете, легкий в прочтении, с одной стороны. С другой стороны, приятный информативностью, да, то есть по нему можно много посмотреть, и, может быть, карьерный вопрос или вопрос любви, здоровья даже, то есть в зависимости, куда поведет расклад. Я всегда следую за картами. 3 колоды, 3 позиции, выбирайте. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что это значит? Стучит, гремит — это далекое, можно загадать до полгода. На пороге стоит то, что буквально 2-4 недели, да, то, что вот-вот-вот. Ну, я бы даже советовала загадать от 3 месяцев и в наши дни, да. Хороший расклад, выбирайте колоду, будем смотреть. Стучит, гремит, на пороге стоит. Даже я тоже загадаю, мне тоже хочется поучаствовать, потому что действительно расклад интересненький. Так, надеюсь, свечка попадает. Все попадает. Давайте возьмем сигнификатор. В каких вы сейчас энергиях? Вот просто как ориентир. И вы поняли, да, надеюсь, стучит, гремит. То, что далекое, на пороге стоит. То, что прямо сейчас. Стучит. Подальше положим. Гремит. На пороге стоит то, что у вас сейчас. Давайте посмотрим сигнификаторы. Вы поймете, ваша ли это колода, ваша ли это позиция вообще. Ух ты, рыцарь кубков. Вот смотрите, какая понятная колода. Очень такая, да? Золоченое сечение. Очень, приятно с ней работать. Рыцарь чаш. Здесь может быть девушка молодая, до 35. Девушка, которая до сих пор, мы должны, в принципе, я считаю, всю жизнь верить в любовь, но у вас это звонко. Вы романтичная особа, вы верите в любовь. Может быть, сейчас влюблены, очаровываетесь людьми, умеете дружить, умеете быть искренней, вдохновленной. Может быть, вы пишете стихи или прозу, неважно. Ведете свой блог, может быть, да? Вы любите людей, любите жизнь, любите легкость, может быть, любите праздники, где есть шампанское, икра и красота определенная, да, определенная эстетика. Что вдалеке? Я повторюсь, 3-6 месяцев. Что вдалеке в вашей жизни? Стучит. Знаете, какой аркан? Аркан сила. Это про хорошее здоровье, про красоту, про тонус, про то, что вы легко покоряете противоположный пол. У вас может быть много ухажеров, много поклонников, да, как гроздь винограда. Каждая ягодинка — интересный какой-то человек, друг или ухажер, неважно. Вы такая покорительница. Вы знаете, очень много зависит от тонуса, хорошего самочувствия, чтобы взгляд горел. У вас все это будет, вот какой срок вы загадали, 3-6 месяцев. Так, кто-то 3 месяца загадал, 4, может быть, или 6. К вам будут тянуться люди. Просто побыть в вашем обществе, не обязательно за конкретным советом. Просто побыть в вашем поле. Оно будет такое, знаете, намагниченное. Много идей, много какого-то азарта, желание, может быть, путешествовать. То есть это все про этот аркан. Сексуальный аркан, либидо прокачанное, да? Нравитесь себе в зеркале. То есть тут много-много можно перечислять. Гремит. Королева мечей. Давайте ее уточним. Это может быть соперница, поэтому давайте уточним. Может быть, это свекровь, например, начальница. Да, у многих проиграется начальница, или вот если у вас есть какой-то денежный, например, вы брали в долг у подруги, да, денежный вопрос. Может быть, это по бизнесу партнерша, если у вас свой бизнес.
Здесь нужно будет, знаете, мелкими шагами двигаться. Женщина достаточно, может быть, такая смелая, резкая, немногословная, призакрытая. Я не вижу, что она каким-то большим злом к вам. Скорее просто вот если это ваша начальница, она будет поощрять вас очень по чуть-чуть, очень дозированно. Давать вам какие-то поручения по пажу кубков тоже, как-то присматриваясь, очень осторожно. Давайте еще карту. Да, а потом может нагрузить вас по полной программе. Но и денежек уже пойдет поток побольше. То есть смотрите, кто устроился, может быть, на новое место работы, да, у кого начальница подходит под типаж. Такая осторожная, молчаливая, взгляд алмаз такой, знаете, может быть, колкий даже взгляд. Вот эта женщина, она будет вам это даже может быть у кого-то мать, свекровь, когда по чуть-чуть, потом понимая, что вы справляетесь, хопа, дает много работы, но и оплачивает. Если это, допустим, свекровь, да, может, это какой-то подарок будет ценный, то есть вы там поможете ей, не знаю, там ремонт доделать, да, а она потом вот как-то отблагодарит. Потому что здесь именно идет дашь на дашь. То есть здесь не будет так, что вы только стараетесь, что-то делаете. Нет, здесь все-таки двойка пентаклей. То есть даже здесь может быть подруга, да, то есть вы в долг денег взяли, потом она взяла, то есть у вас такой ченч. В общем-то, плохих карт нет. Единственное, надо найти ключик, общий язык к этой даме, да, то есть особенно если это руководство, нужно как бы здесь, выполнять работу, в каком-то смысле быть таким четким, исполнительным человеком, не говорить лишнего, не эмоционировать так излишне, да, не быть как ребенок. Тогда все у вас получается взаимодействие, коннект такой больше деловой, денежно-деловой. Стучит, гремит, на пороге стоит, что у вас вот-вот-вот. Смотрите, сколько придворных. Королева жезлов. Это может быть подруга. Очень часто королева жезлов подружка. Причем это даже может быть сестра. То есть вот когда такой тесный контакт. Может быть, если вы работаете в творчестве, это может быть коллега, но она тогда творческая, яркая. Что здесь с ней? Это может быть, например, если у вас ребенок, учительница вашего ребенка. У многих проиграется сестра, подруга. Вы знаете, здесь прямо девичьи, женские энергии, встречи, попили кофеечек, может быть, отметили день рождения чьего-то. Здесь может быть какой-то даже экспромт по шуту, поездка, которую вы не планировали, да. То есть приятный девичник, посмеялись. Очень, кстати, удачное, приятное времяпрепровождение. Если это детский праздник, вас, может быть, пригласили с ребенком на детское день рождения, очень приятно проведете время, соглашайтесь. Но здесь имейте в виду, что это может быть длительно. То есть если вас пригласили на часик, это может 3 часа занять, 4 часа, да, весь вечер. То есть вот как-то растянуться, может быть. И еще, если здесь, например, детский праздник или просто вы идете, вас пригласили на день рождения, будут смотреть на подарок, что подарите. Поэтому здесь, сами понимаете, не ручка, календарик, да, а что-то нужно такое более внушительное. Это уже я вам советую чисто бытово. Вы, конечно, смотрите по своему бюджету. Но вот такой расклад. Вы знаете, в принципе, у вас много женских энергий. Он такой густой, на женскую творческую энергию, дружескую энергию, какую-то информацию вы можете много, вот даже и подальше, много получать именно от женщин. Информацию своевременную, информацию, может быть, связанную с вашим творчеством или делом. Да? Может быть, вы сейчас онлайн-курсы какие-то проходите. Это все в копилочку вам идет. И видите, венец, аркан силы. То есть вы выходите на новый какой-то женский уровень. Вот так, девочки, единички, вот такой расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Пишите, ставьте лайки. Ваша ли эта позиция, подходит ли вам этот расклад. Вторая позиция будет в следующем ролике. Переходите.